Паразиты легко могут проникнуть даже через внешне неповрежденную кожу, во время прогулки около озера или по лугу, потому как они могут находиться как на траве, так и в стоячей воде. Паразиты легко могут проникнуть в организм через органы дыхания. Они легко перемещаются на пылевых частицах и делая банальный вдох даже через нос, все равно паразиты могут оказаться в этом организме. Но, ну, безусловно, самый любимый путь проникновения паразита в организм ⁇ это все-таки через пищеварительную систему. С продуктами питания, неважно животного либо растительного происхождения, с водой либо напитками. Паразиты таким образом попадают в святая святых в пищеварительную систему, где так или иначе тепло, там влажно, там периодически попадает еда, на которой они легко могут размножаться. Поэтому, учитывая разнообразие путей попадания паразитов в организм, в случае, если заболевания какие-то появляются, и они протекают не характерно, протекают нетипично, возможно, в первоисточнике, в основе развития тех или иных симптомов лежат банальные паразиты, которые паразитируют в организме человека, съедают часть питательных веществ и вызывают явление э, дефицита витаминов, макро, микроэлементов, белков, жиров, углеводов. Паразиты могут выделять токсины и перегружать выделительную функцию печени, почек, кожи, угревая сыпь, нейродермит, там, псориаз. В основе могут лежать просто банальные паразиты, которые, производя свои токсины, вынуждают организм таким экзотическим способом от них избавляться. Поэтому, учитывая многообразие путей попадания в организм паразитов, поставить надежный барьер перед ними достаточно сложно. Во всяком случае, попадание паразитов через кожу и органы дыхания достаточно сложно предотвратить. Хотя наиболее мощный путь можно существенно ограничить, контролируя правильно продукты питания и напитки, которые попадают в этот организм.